Добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Василя. Сегодня хочу показать, как вяжется вот такой вот бактус в технике S2S. Вяжется он очень быстро и легко, справится даже новичок. А смотрится очень стильно, узор красивый и рельефный. Вязание здесь начинается от угла и постепенно по краям идет расширение. Вязать будем по данной схеме. Также я покажу, как присоединить нить со второго мотка и как завершить вязание, чтобы край у вас был ровный. Вязать можно будет из любой пряжи. Размеры бактуса 64 на 130 сантиметров. Для вязания нам потребуется 3 мотка пряжи Alize Буркум Батик. Здесь 100% акрил. В мотке 100 грамм 210 метров. И также нам понадобится крючок номер 6. Пряжу я обычно вытягиваю с центра мотка, так вязать намного удобнее. Нам необходимо набрать 6 воздушных петель. Делаем петлю, заводим крючок, провязываем первая воздушная петля, вторая, третья, четвертая, пятая и шестая. Далее делаем накид на крючок и провязываем в четвертую петлю от крючка. Первая, вторая, третья, в четвертую вводим крючок и провязываем столбик с накидом. 2 петли и еще 2. Далее снова накид в следующую петлю, 2 петли и еще 2. И провязываем последний третий столбик с накидом. Тянем за кончик нити, затягиваем. Вот такой у нас получился квадрат. Это у нас первый ряд. Вот наш первый ряд. Далее вязание переворачиваем. И в конце каждого ряда набираем 6 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Снова делаем накид на крючок и провязываем в четвертую петлю от крючка. Первая, вторая, третья, в четвертую. Провязываем столбик с накидом. Снова накид в следующую. Накид и еще последний столбик с накидом. Получается всего 3 столбика. Далее смотрим, вот наш первый ряд. Здесь идет такой вот столбик из воздушных петель. Вот у нас 1, 2, 3 столбика. Это самый первый столбик из 3 воздушных петель. Сюда заводим крючок и делаем соединение. Далее набираем 3 воздушные петли. 1, 2, 3. И сюда же, вот в эту арку, провязываем 3 столбика с накидом. Первый, второй и третий. Вот таким образом у нас получился уже второй ряд. Вот в эти петельки мы в следующем ряду снова будем провязывать по 3 столбика с накидом. Далее снова вязание переворачиваем и вяжем третий ряд. В конце снова провязываем 6 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Также провязываем столбики с накидом в четвертую, пятую и шестую петлю. Делаем накид. 1, 2, 3 в четвертую. Снова накид на крючок в следующую. Накид и в последнюю.
Вот у нас столбик из воздушных петель и 3 столбика с накидом. Вот он наш квадрат следующий. Здесь снова находим вот эту арочку, заводим сюда крючок, делаем соединение, набираем 3 воздушные петли и в арку провязываем 3 столбика с накидом. Первый, второй и третий. Находим следующий квадрат. Вот она арка у нас. Сюда делаем соединение. Также провязываем 3 воздушные петли. И сюда же 3 столбика с накидом. Вот таким образом мы провязали третий ряд. И в каждом ряду у нас будут добавляться по краям по одному квадратику. И у нас будет идти расширение. Снова в конце всегда делаем 6 воздушных петель. Перевернули для начала и провязываем. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид на крючок. 1, 2, 3 в четвертую. Столбик с накидом. В следующую. И в последнюю. Находим арку, делаем соединение, 3 воздушные петли и сюда же в арку 3 столбика с накидом. Следующий квадрат. В арку делаем соединение, 3 воздушные петли и сюда же 3 столбика с накидом. Последний квадрат наш. Делаем соединение, 3 воздушные петли и в арку 3 столбика с накидом. Вот я провязала, получается, уже 4-й ряд. Смотрите, 1, 2, 3 и 4. Далее у нас ряды повторяются, вяжем точно так же. Не забываем, перевернули и в конце провязываем 6 воздушных петель. И у вас получается вот такой вот красивый узор, ровные края. Узор у нас двусторонний. Далее вяжем самостоятельно. Показываю, как присоединить нить со второго мотка. Вот здесь мне необходимо провязать еще один столбик с накидом. Делаю накид, вытягиваю петлю, провязываю 2 петли и 2 петли на крючке я провязываю уже нитью с другого мотка. Подтянули кончики. И далее вяжем как обычно. Находим следующую арку, делаем соединение, провязываем 3 воздушные петли и вяжем 3 столбика с накидом. Таким образом мы присоединили нить. Кончики нити необходимо будет спрятать под петельки и лишнее обрезать. Вот я провязала почти все 3 мотка, осталось немного пряжи. И сейчас я вам покажу, как завершить вязание. У нас здесь края вот такие вот
треугольником идут. Я сейчас покажу, как провязать последний ряд, чтобы край был ровный. Так, в конце набираем также 6 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Делаем накид на крючок, вводим в 4-ю петлю от крючка. 1, 2, 3, в 4-ю. Провязываем столбик с накидом, но не до конца. Провязываем 2 петли, 2 остаются. Снова накид в следующую петлю. 2 петли провязали, 3 петли уже остается. Накид и в последнюю 2 петли провязали, и на крючке у нас 4 петли. Их все вместе провязываем. Далее находим арку, делаем присоединение, только уже не соединительной петлей. Вытягиваем петлю и провязываем столбик без накида. Провязываем 2 воздушные петли. И сюда же в арку мы должны провязать 3 столбика с накидом. Провязываем их также не до конца. Делаем накид. Провязываем 2 петли. Снова накид. Еще 2 петли. Накид. 3-й раз провязываем. На крючке 4 петли. Их все вместе провязываем. Снова находим следующую арку и делаем присоединение столбиком без накида. 2 воздушные петли. И снова провязываем 3 столбика с накидом не до конца. Вот таким образом провязываем последний ряд, и край у нас будет ровный. Довязываем до конца, и я покажу, как провязать последний элемент. В конце осталась последняя арка. Также провязываем столбик без накида. 2 воздушные петли. Накид. Провязываем 3 столбика с накидом не до конца. 1, 2 и 3. 4 петли провязываем вместе. Все, вот таким образом мы провязали последний элемент. Теперь необходимо нить обрезать. Вот таким образом мы завершили вязание, и теперь кончик нити необходимо спрятать под петельки. Итак, наш красивый бактус готов. Вот такой вот у него получился ровный край. Надеюсь, вам все было понятно. Подписывайтесь на мой канал и вяжите вместе со мной.